О, интересно, давайте подивимося туда очей, он там где-то он катается. Он тут где-то, он там катается, крича. Да куда він допригне, интересно очень. Он його почти вже зав'язали там. Та він попригав. Просто на прошлом йому не давали попригати. Зараз подивимося. Я так не знала, что так высоко. Откуда далеко похоже на какие-то земляки, которые говорят, О! а что они так не робили? О!